Рано утром приходят в скверы одинокие злые старухи и скучающие рантьеры. На скамейках читают газеты. Здесь тепло, розовато, влажно. Город заспан, как детские щеки. На кирпично-красных площадках бьют пожарные струи фонтана и постриженные газоны, размалеванные тенью и солнцем. В это утро по главной дорожке шел веселый и рыжий парень в желтовато-зеленой ковбойке, а за парнем шагала лошадь. Эта лошадь была прекрасна, как бывает прекрасна лошадь. Лошадь розовая и голубая, как десу незамужней дамы. Шея, будто рука балерины. Ноздри, будто и серый замш, и глаза азиатской рабыни. Парень шел и у всех газировщиц покупал воду с сиропом, а его белоснежная лошадь наблюдала, как на стакане осекает озон с сиропом. Наверное, ей надоело наблюдать за веселым парнем, и она, ступив копытом на клумбу, стала кушать цветы и листья, выбирая, какие получше. «Кыш!» — воскликнули вдруг рантьеры. «Брысь!» — заорали злые старухи. «Что такое? Шляется лошадь, нарушая общий порядок». Лошадь им ничего не сказала. Смотрела. Долго и грустно. И последовала за парнем. Ну вот, все. Ничего не случилось. Просто шел по улице парень, пил повсюду воду с сиропом, за парнем шагала лошадь. Это странное стихотворение посвящается нам с тобой. Мы с тобой в чудеса не верим, а того их у нас не бывает.